Сегодня государство развивается в сторону, э, ну даже, наверное, не тоталитарного режима, а авторитарного режима с точки зрения э, определенных персоналей и э, те процессы, которые касаются свободы слова, свободы э, ну, там, передвижения или э, занятия профессиональной деятельностью журналистов, предпринимателей, они сегодня не соответствуют этим стандартам. Поэтому мы оставляем за собой право в случае дальнейшей, скажем так, отсутствия реакции со стороны властей и какие-то шаги, которые будут оказывать определенное политическое давление на органы власти с целью достижения наших программных целей. Но сегодня говорить о каком-то блокировании там, органов власти или же ну, других каких-то незаконных действий, мы сегодня об этом говорить не можем. И сегодня мы призываем всех здесь присутствующих действовать в рамках правового поля, потому что мы должны быть тем ориентиром в политических стандартах, за которые мы боремся. И наверное, должны быть примером, как можно достигать этих целей. Я хочу немножко дополнить с вашего разрешения э, своего коллегу, может даже сказать, уже пересоратника. После вчерашнего дня, после подписания мы создали комитет, поэтому вполне логичным будет теперь вводить в обиход еще и такой термин, как соратник. Я хочу вам дополнить о том, что принято решение на уровне созданного Единого комитета сопротивления диктатуры провести 18 числа в Днепропетровске, в центре города, в четверг на следующей неделе, в 17.30, единый митинг, мирное собрание граждан, жителей Днепропетровщины, посвященный 20-летию независимости Украины. На этом собрании мы подведем итоги, так называемые итоги вот этому 20-летию. Украина пошла цивилизационно по пути политической структурированности общества. Сегодня наше общество находится в таком состоянии, которое крайне не нуждается в консолидации и объединении. Не вызывает сомнений, что консолидироваться и объединяться нашим гражданам нужно вокруг одного единственного понятия. То великого слова Украина, которое должно быть государством самостоятельным, суверенным независимым, правовым и социальным. Спасибо. Все питания. У меня есть вопрос к народному депутату Соколов Владимировичу. В средствах массовой информации появилась информация о том, что народные депутаты собираются собрать 150 подписей и созвать нечередную сессию. Насколько реально это сейчас? Потому что для нас как бы мы сможем увидеть, как на уровне Верховной Рады смогут объединиться все депутаты, всех партий, те, которые исповедуют демократические принципы. Спасибо. Символично, вы знаете, я как раз подпись поставил в четверг или в пятницу, я сейчас не помню. В четверг, вчера, в суде. Причем моя подпись уже была там 90 какая-то. До меня уже 90, более 90 человек подписались с указанием всех своих реквизитов, Власноручно и так далее, и так далее. Я думаю, это вполне реально и вполне вероятно, что это произойдет. Но мне кажется, что э, нынешняя коалиция, нынешние тушки, которые находятся в парламенте, мы только сможем политически сделать заявление, никаких законодательных актов мы, к сожалению, принять не сможем. И то, что произошло здесь, в Днепропетровске, это очень символично. И я считаю, что это колоссальный шаг на пути демократизации нашего государства и возврата к тому пути, который прописан в Конституции. Почему? Потому что нашим всем гражданам дано право голосовать и быть избранными. И наиболее вероятно, что подобным правом мы с вами сможем воспользоваться в 2012 году. Этот год может стать для временного периода в истории, в который сейчас мы погрузились, переломным. И я уверен, что все здесь сидящие за столом руководители и представители лидирующих в области оппозиционных политических и общественных сил. Я думаю, что следующим своим шагом после того действия, которое сейчас мы все вместе анонсируем, смогут договориться о том, что этих всего-навсего, наверное, будет около 17 округов мажоритарных. Также мы, скорее всего, по новому закону, который еще не принят, но готовится, будем голосовать за политические силы. Мы сможем поставить общенародно точку методом э, заполнения бюллетеня и опускания его уровня. Так вот я вам хочу сказать, что если мы здесь сидящие будем конкурировать в 2012 году, то грош нам цена и грош цена с сегодняшним договоренностям. Если это первый шаг на пути доверия, на пути совместных действий, и мы сможем определить, например, там в городе Марганце или в Непрозержинске со всеми здесь сидящими коллегами чьи общественные политические деятели, депутаты э, значит, местных уровней наиболее рейтинговые, то я уверен, несмотря на то, что я занимаюсь определенным округом и, наверное, меня политическая сила будет выдвигать как мажоритарного депутата. Если я увижу, что, например, у фронта змин более сильный человек, я готов снять свою кандидатуру в его пользу. Для чего? Потому что только так мы можем вместе централизовано сформировать парламент, в котором будет 226 и более голосов в состоянии противостоять действующей президентской исполнительной вертикали власти. Иначе, ну, тут, знаете, есть у нас хорошая украинская пословица «Гуртом легче и батьку быты». Отсюда прекрасные слова патриотической песни возникли, и мы скандировали все, и это и истина. «Разом нас богато, и нас не подалаты». Только таким образом мы можем прийти э, к перелому. И я вижу, что те настроения, которые э, значит, граждане, трудящиеся, наши уважаемые земляки, патриоты э, в устной форме пока высказывают. И, наверное, э, то, что мы встретили только тысячи людей, а не десятки тысяч в Киеве, это нормально, потому что мы привыкли ярко, э, самодостаточно высказывать свою мысль в конституционный способ, методом голосования. Я, конечно, слышал уже публичное выступление действующего, хотел сказать, феодала, президента, который говорит о том, что давайте, наверное, 15-й год рассмотрим, мы все вместе будем переизбираться. Конечно, ему удобно, у него в парламенте незадумывающихся, ручных, как говорится, большинство представителей, ему удобнее, извините меня за цинизм, не тратить средства и нервные клетки и до 15-го года так дожить. Но я надеюсь, что мы силами, такими мощными, как сегодня здесь, на этой пресс-конференции представлены, сможем А. Добиться конституционного права граждан, избирать и быть избранными в 2012 году, Б. Мы сможем прийти к общему знаменателю благодаря простым технологиям рейтингования и так далее, и так далее, определить единых кандидатов друг от друга и добиться радикальных побед в отдельно взятой области, как мы это умеем делать. Друзья, с вашего позволения, у меня в 15 часов координационный тоже совет. Если нет больше вопросов, можно Радикально. меня будет отпустить? Сам, коротенько. Вот скажите, пожалуйста, вот на самом деле, вот я был декольку дней тоже в Киеве, я спокойно с очень многими людьми. Вот, э, певный настро настрой, вот, певный настрой, наибольший настрой, я хочу себя коллегу поддерживать, в каком вопросе? Люди ожидают больше радикальных действий. Люди ожидают, что в очень быстрый термин Юля Буде визволено СІ СІЗО. Інакше люди вважають, що це піар, що е, Юлія залиша в СІЗО, а от депутати пюаряться і таке інше. І все згасає. Спілкувався з багатьма колегами центральних видань. У них така сама думка, що це може виявитися в холостий е, вистріл. І все. Люди вимагають дуже швидких дій, вулиця значно радикальніше налаштовані. От, прокоментую. Понимаете, я с вами согласен абсолютно, я слышал очень много призывов, и лично мне приходилось останавливать людей, которые призывали к каким-то радикальным действиям, неприемлемым с точки зрения уголовного законодательства, в отношении там, гражданина Киреева, в отношении бергутовцев, которые съехались со всех областей, в отношении многих других аспектов, бросаться под колеса и так далее, и так далее. Я думаю, что здесь Глеб Прюгнув очень правильно говорил, что нам необходимо не уподобляться и необходимо конституционные методы и не переступать уголовное законодательство и прочие нормы права. Мы, я уверен, не должны идти на поводу у тех прекрасных, замечательных, истинных патриотов, но которые эмоционально могут превратить нашу деятельность какие то э, броуновское движение и я уверен что те граждане которые пока не вышли это прагматичная часть Украины которая молча без лишнего пиара выскажет свою духу в момент когда и законом это предусмотрено и положено а это в день выборов я вам скажу что если явка будет э, такая же как была логичной явкой там, 30 40 45 процентов это люди уже понимали, что настолько, как говорится, партия регионов взяла обороты, что уже бог с ними, там, пусть делают как хотят и так далее. Сейчас настроения другие формируются. Сейчас, я уверен, наши граждане не позволят за себя сделать выбор. И совсем другая будет активность на выборах. Это говорят люди между собой в приватных общениях, как мы любим значит, за чашкой там чего-нибудь на кухне своей и так далее, и так далее. И понимают, прагматичные, у нас же люди мудрые, понимают, что если они сейчас пойдут бросаться под колеса, это в моменте ничего не изменит. А если мы консолидируемся, как мы сегодня это сделали, и каждый гражданин поменяется мнением друг с другом. И мы придем с этими своими мыслями, каждый со своими, но позитивными и созидательными на выборы. Я вас уверяю, у нас страна изменится очень быстро в 2012 году. И не исключен импичмент президенту в конституционный способ. И многие остальные события.